Басня. Юльча увидела соловья Гарика и говорит ему: «Послушай-ка, дружище, ты, сказывают, петь великий мастерище. Хотела бы очень я сама судить твое, услышав пение. Велико ли подлинное твое умение?» Тут Гарик Соловей являть свое искусство стал. Защелкал, засвистал, на тысячу людей тянул и обзывался, какашками кидался. Внимала Юльча все тогда любимцу и певцу. Затихли ветерки, замолкли людские хоры, и прилегли стада. Чуть-чуть дыша, ЕП им любовалась. Внимая Гарика, Юльча улыбалась. «Изрядно, — говорит, — сказать не ложно, тебя без скуки слушать можно. А жаль, что не знаком ты с нашим пропером. Еще бы ты более навострился, когда бы у него немножко подучился». Услышав суд такой, мой бедный Гарик спорхнул и полетел за 3-9 земель.